Так, ребята, всем привет. Я как-то что-то давно на лайв-канале особо ничего не оформлял. Решил, короче, мяса нет, но что-то хочется жареного. Это сосиски решил пожарить. Костер развел минут, наверное, за полторы. У меня все деревяшки сухие. Все путем. Кстати, через 2 дня, я уже выпустил видео, но оно пока еще, так сказать, проверяется человеком, который участвовал в этом видео. И через 2 дня оно с утра будет. Ну, то есть, сегодня что у нас? Сегодня среда, четверг, в пятницу. В пятницу в 10 утра, может пораньше, в 7 утра, скорее всего, выйдет. Там будут уже комментарии, потому что люди уже оставили комментарии, которым я дал ссылку. Так что смотрите, но это будет на основном канале, это будет не на лайв-канале. На лайв-канале вот только вот как мы вот тут с вами жарим шашлычок. Шашлычка нету. Вот шампур там что-то валяется. Надо будет взять, помыть. Это просто были похождения. Ну, ко мне друг приезжал. Отдыхали по чуть-чуть. Что могу сказать? Все путем. Давайте, ребят, на связи. Как обычно. Должно быть все окей. Правда? Окей, Google.